Всем привет! Это Сергей, вы на канале Old School Gamer, и это следующая часть прохождения Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain, моей уже самой любимой игры, которую я ждал столько лет. Не могу оторваться, одну часть за другой прохожу, и вот всего 1% пройден пока, и первый раз я перезашел в игру с момента начала. И вот у нас появилась в опциях даунлоуда Metal Gear Ground Zeroes, короче, сейвы, которые я загружал в 10-й части прохождения Ground Zeroes. Давайте загрузим их. Все, сейвы загружены. Отлично. Продолжим. Comrades I've lost. Won't stop hurting. It's like they're all still there. You feel it too, don't you? I'm the one who got caught up with Cypher. A group above nations. Even the US. And I was the parasite below, feeding off Zero's power. Бедняга, жалко его. They came after you in Cyprus. Then Afghanistan. Cypher just keeps growing. Swallowing everything in its path. Getting bigger and bigger. Who knows how big now? Boss. Take back everything that we've lost, and I won't rest. Revenge. Approaching Mother Base. Одна платформа всего лишь пока. Около Сейшел. Boss. Tell me. Tell me like you used to. Хидео Кодзима. Да, люди боялись, что его имя будет выпилено, но нет, оно повсюду. Эпизод 2. Diamond Dogs. Давай, дружище, вылезаем. Мы дома. Things have changed, boss. We pull in money, recruits, just to combat Cypher. Rubbing our noses in bloody battlefield dirt. All for revenge. All for revenge. The world calls for wet work, and we answer. No greater good, no just cause. No just cause. Cypher sent us to hell. But we're going even deeper. But we're going even deeper. I know. I'm already a demon. I'm already a demon. Heaven's not my kind of place anyway. Забавно, как практически все диалоги из трейлеров игры за последние 3 года уже прозвучали при 1% прохождения игры. Сколько же сокрыто Кодзимой было в этой игре, сколько всего мы увидим, о чем мы даже не подозревали из роликов. Dogs of War for 9 whole years. That ends today. Now you're not sleeping, and we're not junkyard hounds.
мы бриллиантовые псы. Build the army that can do it. Just one thing, Kaz. This isn't about the past. We're fighting for the future. Ocelot. Нам дали управление. Learn how to run Mother Base. Угу. Сейчас будет обучающая миссия про нашу базу. Что мы можем на ней делать? Boss, Ocelot нас научит. Okay. This base belongs to Yuna. Make Diamond Dogs the force it deserves. Like any organization, we need good people. And we need to make good use of their talents. Miller asked me to lay that out for you. Fulton? Start bringing people in. Use this. It's a Fulton recovery device. When you're in the field, use it to extract any soldiers or prisoners you want back here. And we'll see if we can't persuade them to join the ranks of Diamond Dogs. Go on. Test it out on the staff here. Anyone you want. First, put him to sleep. You have a tranquilizer gun, don't you? It's an honor, boss. Так, обучение транквилизатору. Эффект транквилизатора, насколько он быстро подействует, зависит от места, в которую цель была им поражена. После хедшота моментально. В другие части тела займет некоторое время, но если выстрелить несколько раз, будет быстрее. Это все нам известно было и так. Оп. Фултон. Солдаты и заложники могут быть спасены с помощью Fulton Recovery Device. Перед этим надо нейтрализовать их. Это либо чтобы они спали после транквилизатора, вырубить их с помощью CQC, или... взять их на мушку, чтобы они сдались, и в это время их отправить. Также можно изобрести Fulton для грузов, чтобы поднимать небольшие вещи типа пулеметов или мортир, а также большой Fulton для различных танков и техники. Давайте опробуем мой первый Fulton на солдате. 300 GMP он стоит. Нормально улетел. Мертвых нельзя. Staff member you just extracted will be assigned to the team best suited to his abilities. See for yourself. Open your iDroid. iDroid. Select staff management from the mother base menu. Staff management. So that staff member was placed on the R&D team. Вот это, садистик мастиф. The R&D team is in charge of developing all kinds of weapons and items that will support you on missions. Take a look at the development list. Select weapons items under the development heading. Yeah, former all staff support unit R&D unit waiting room. Мастиф. What's wrong? Go back to the mother basement. Ага. Select weapons items under the development. Вот. That's the R&D team's development. Коробка. See the item called cardboard box? Didn't да. Seem much use to me, but Miller was adamant that you'd want it on the list. The last word in infiltration technology, or so he said. In any case, we don't have the manpower to develop it just yet. We need more staff on the team. Go extract a few more people. Boss, put the iDroid away for a moment. You can also Fulton extract individuals you've knocked out. Why don't you try knocking someone out with CQC next? Show them how it's done, boss. CQC overview. Close quarters combat. Hand-to-hand combat. Нейтрализует врагов. Try throwing them. It's the best way to knock someone out instantly. Бросить.
наклонить влево и нажать кнопку CQC, чтобы быстро кинуть врага на землю. Но эффект длится не так долго, как выстрелы из транквилизатора. Но может быть усилен, если кинуть их на стену. Так. О, получилось. Excellent, Vox. Now extracted. Давай тебя. И рады, наверное, солдаты. Сам Биг Босс тренируется с ними. Extraction arrived at Mother Base. One thing I should mention. The Fulton extraction won't always be successful. If the person is injured, the shock of it could kill them. And if the weather's unfavorable, well, it could end up going missing. You can determine the chance of success by approaching the person you want to extract. If you want to be sure you can get them out, best carry them to the chopper instead. All right. Extract the next staff member. Mm-hmm. То есть Фултон, он еще не всегда срабатывает. Во-первых, это зависит от погоды. В некоторую погоду вообще его нельзя отправить, либо шансы малы. В дождь или песчаную бурю, например. Также, если солдат или заложник ранен, то он может умереть в процессе Фултона. Так что лучше его оттащить вручную на вертолет. Отлично. Честно говоря, в Ground Zero, если вы смотрели мои 10 частей прохождения, меня под конец уже задолбало таскать заложников вручную до вертолета, так что Фултон очень полезная вещь. Consecutive CQC. Последовательность CQC, то есть. Когда враги стоят группами на небольшой дистанции, можно их вырубить при помощи CQC по очереди. И второй враг получит больший урон, чем первый. И третий будет сильнее, чем второй. Ну, то есть каждый следующий больше урон получает. И каждый будет вырублен на большую продолжительность времени. Ну, что-то я не понял, они слишком далеко друг от друга. Надо дополнительно тренироваться. На последовательное CQC. По одному их вырублю. И отправлю летать. О, теперь мы можем изобрести cardboard box. Select weapons items under the development heading. Please specify. Now select cardboard box and start development. Just be aware that development requires funds. GMP. Это тратится ресурсы GMP, но коробка стоит 0. Тренировка бесплатно. Готово. Development has finished. И можно сразу ее заказать себе. You can have the support unit supply you with weapons and items you've developed. Think of it as your own personal delivery service. Supplies requested. Угу. То есть любой предмет оружия, что мы изобрели, мы можем заказывать доставку с помощью парашюта, как supply drop, но только один заказ единомоментно. Если заказать что-то второе, пока не прилетело первое, то первое будет отменено. Понятно. Где он? Вот это цифры какие-то. Они для чего считаются-то, я не пойму. А, во, прилетело откуда вообще. Not sure what it's good for, but Miller said you know what to do. Картонная коробка. Внутри нее, если не двигаться, враги не заметят. Также она может быть украшена различными паттернами камуфляжа. Каждый работает по-своему. Также из нее можно выныривать. Давай попробуем.
The staff members you extracted were all placed on the R&D team to establish the Miller position. If you think they belong somewhere else, you're free to move them around. Well, that about does it. You won't make any GMP or find recruits hanging around here. Board the chopper when you're ready for a mission. Open your iDroid and select a landing zone to tell it where to pick you up. Or if you're still in the mood for knocking guys on their asses, you can stay around here a while. Give it in some practice. Just come pay me a visit. Прикольно. Ну, можно и вот так. Крутяк. Boss, let's practice your CQC. Begin by grabbing. CQC grabbing. Давай. CQC restrain. Держать кнопку, чтобы схватить его. После этого можно его допросить, вырубить или перерезать глотку ему. Или кинуть его. Ну и можно передвигаться как живой щит. Кисичок. Это то, что... То же самое, что я сделал. Если сделать так, то он будет спать то же самое время, что выстрел из транквилизатора. А, интересно. То есть особо разницы нет, пистолетом или так вырубать. Теперь удары. Нажимать несколько раз. Максимум будет 5 ударов руками и ногами. И враг будет без сознания после финального удара. И эффект от этого будет дольше, чем от выстрела из транквилизатора. Нифига себе, CQC на дольше время вырубает, не знал. Отлично. Улетел. Чё, давайте посмотрим. Про последовательность CQC пока что не понял. Как-то его можно кинуть сразу, не хватая. О, получилось. Давайте всех вас тоже запутанем по приколу. Ох, чувствую, я буду этим развлекаться всю игру. Обожаю собирательство. Так, а это что? Душевая кабинка. Давайте воспользуемся. Что-то текстурки на ней не очень четкие. Опа, нифига, помылся, чистенький теперь. Так, вот, собственно, база. Эти точечки, это, походу, все оружие, чтобы выпадало из солдат. Девелопмент. Так, я ничего не могу делать, все закрыто. Ну, походу, это потому что тренировочная миссия. Вот народ. Каждый чем-то занимается. Ну ладно, пока не будем заморачиваться. Кассеты слушать не могу. Могу вызвать только вертолет. Давайте кружочек по базе-то сделаем.
Посмотрим, хоть что она из себя представляет. Пока что у нас только это центральное ядро, так сказать, главная командная станция. Мало народу, но как-никак уже наш дом. Дом Diamond Dogs. Вон крыски, животинки есть у нас домашние. Вот тоже солдат. Да, вот тут какие-то батискафы. Ну, интересно, база, в принципе, довольно большая. Вот это даже одно ядро. Есть куда побегать, вон разные этажи. Причем еще, смотрите, тут все строится. Че, наверх, наверное, нельзя подняться пока? Или можно? А, закрыто, да. Ну ладно, давайте тогда не будем пока заморачиваться с базой, а попробуем зафултонить оцелота. Лали-лю-ле-лю. This isn't the time. Нифига, он крутой. Give it a rest. That won't work on me. I've had drug resistance. Смешно вообще. Лали-лу-ле-ло. А вот непонятно, он типа что, уже сейчас агент патриотов, раз он говорит лали-лу-ле-ло? Или это просто шуточка такая? Ладно, неважно. Вызовем вертолет, чтоб меня забрал. Вот тут. Пиквот. Пиквот — так назывался корабль Ахаба, на котором он вместе со Шмаэлем гонялся за китом Моби Дик. Очень много тут реально отсылок к этому произведению. Ну а что там говорить, книга действительно хорошая. Все, сели в вертель. Вот такой он красавчик. Полетели. Diamond Dogs, our new home. Extraction arrived at mother base. О, до 4-го левела R&D выросла от этих фултонов. И много всего уже можно начать изобретать. Вон, нифига, сколько всяких штучек. Интересно. Итак, миссия 2. Diamond Dogs. Из нее ничего не дают. Это просто тренировочка. Next. 3900 потратил на фултоны. Next. Ну вот и все. Героизм дали еще. Пока непонятно, зачем он нужен. Какие-то кулаки стремятся в воздух. И на этом закончим третью часть прохождения. И прямо совсем скоро четвертая часть, продолжим играть дальше. Metal Gear Solid 5. The Phantom Pain. С вами был Сергей. Увидимся.